Дорогие телезрители телеканала Евразия и все, кто смотрит нас на Южном Урале, с вами ваша добрая, теплая, уютная и домашняя телепередача «Встреча у камина». И я, ее автор и ведущая Татьяна Фрик, и наша долгожданная гостья, исполнительница народных песен Галина Михайловна Баринова. Здравствуйте, Галина Михайловна. Добрый день, добрый день, добрый день. Здравствуйте. Галина Михайловна Баринова – это целая страничка в летописи нашего проекта «Играй гармонию Уральского», в летописи нашего Южного Урала, его столицы Челябинска, его малых городов и поселений, потому что 50 лет на сцене она несет культуру, русскую песню, любовь к ней, причем с достоинством и с огромной любовью к родине и к краю, в котором проживает. Я не ошиблась, Галина Михайловна? Абсолютно вы не ошиблись, потому что без любви к публике, к делу, наверное, этих 50 лет бы и не было. И вообще без любви ничего не бывает. Поэтому основное, на чем держится любое дело, неважно какое, чем ты занимаешься, если к этому делу нет любви, ты не отдаешь свою душу, энергию, тепло, отдачи никакой не будет. А если 50 лет я этим делом занимаюсь, и уже думаю, наверное, уже все, хватит. Вот так вот людям говорю, нет, приезжайте, приезжайте. И вот это дороже всего, когда люди говорят, мы вас ждем, приезжайте. Мне кажется, ваш девиз «Служу Уралу и талантам». Любовь людей дороже грантов. Это правильно? Точно, это точно. Любовь людей дороже грантов. Да. А вот, Галина Михайловна, у меня в альбоме, мы знакомы с вами целых 10 лет, и из этих лет вы несколько раз бывали здесь, на нашей Оренбургской земле, и у меня сохранилась ваша фотография с Якубовичем. Мне же не примерещилось? Эта фотография имеет свою Нет, конечно, историю? Нет, это не может померещиться. Это факт, который был в моей жизни. Он произошел абсолютно случайно. Я была приглашена на творческий юбилейный вечер Людмилы Алексеевны Лядовой, нашей знаменитой, также уральской женщины, композитора, лауреата государственной премии, народной артистки Советского Союза, профессора Московской консерватории, которая награждена орденом за заслуги перед Отечеством. Это легендарная женщина, гордость нашего Урала. И я по такой чести была удостоена. Я была приглашена на ее 80-летие. Так. И я посмотрела и подумала, какой все-таки силой обладает человек, который родился на Урале, именно на Урале. Может быть, уральская земля какую-то такую необыкновенную энергию дает. Ведь все-таки 80 лет – это возраст. Да. Когда она вышла на сцену, до сцены я видела ее, такая уже взрослая женщина, немножко не совсем здоровая, но обычная. Но когда вечером я ее увидела на сцене, это королева красоты. Столько энергии, столько в ней огня. У меня просто дар речи. Вот что делает с нами музыка, вот что делает с нами любимое дело, и вот что делает с нами порода уральская. Да. Урал – опорный край державы. Наверное. Хребет России. Хребет России – наш край. До 95 лет человек прожил и почти до последнего работала, писала музыку к фильмам. А к Якубовичу как попали? А вот на ее вечере познакомилась то с одной там народной артисткой, с другой народной артисткой. И выяснилось, что с одной народной артисткой Валентиной Николаевной Сабанцевой мы с ней с одной земли, с Мордовской. И наши села, где мы родились и выросли, совсем рядом. Так. И еще с Верой Проховой, которая работала с Людмилой Георгиевной Зыкиной. И вот благодаря знакомству этих женщин, с этим у меня и репертуар расширился, они мне подарили там свои песни. И вот, и то, что я баяном владею, то, что я с баяном, с этим баяном меня и на поле чудес занесло. Прямо оттуда вас и занесло? Только из-за баяна. И больше ни из-за чего. И там вы играли? Я там играла и пела, да. Играли и пели на поле чудес. Да. Но вот наши зрители вас слушают и будут говорить, почему мы вас не видим и не слышим в голосе 60+? Где вы? Голос 60+ мне уже многие говорят. И у меня и уже внуки
мои говорят, дочери не говорят, потому что они же понимают, что это деньги большие туда, чтобы доехать. А внучатки бабуля. Но я так для себя решила, я еще молодая, мне всего-навсего 70. Вот будет лет 80, поедем. Да, вы обратили внимание, что награды в основном получают кому за 90. Денег накопим, сейчас вот там и пенсию прибавят. Вот а что 90, туда? Вот он первое место. 90 на первое место, понимаете? Ну, съездим, если Бог здоровье даст, и программа будет, я так думаю, она будет жить, она очень популярна. Но почему бы нет? Замечательно. А я вот вам хочу зачитать, дорогие телезрители, и вам, и Галине Михайловне, когда впервые, мы же в новогодние дни с вами встречаемся, общаемся, когда впервые вообще родился этот праздник и этот указ. Оказывается, Петр I 15 декабря 1699 года собственноручно написал указ. По елико в России считают Новый год по-разному. С сего числа перестать дурить людям головы и считать Новый год повсеместно с 1 января. А в знак того доброго начинания и веселья поздравлять друг друга с Новым годом, желая в делах благополучия и в семье благоденствия. В честь Нового года учинять украшения из елей, детей забавлять, на санках катать с гор, а взрослым людям пьянство и мордобоя не учинять, но то других дней хватает. Петр Первый. Это точно. Чего-чего, а этого у нас... Ну, меня эта фраза поразила. Указ, а взрослым людям пьянство и мордобоя не учинять, на то других дней хватает. Вот такой указ родился в 1699 году, и мы стали праздновать этот праздник, Новый год, уже в России с петровского времени. Ну что ж, дорогая Галина Михайловна, поговорить мы с вами поговорили по душам, но вы же бесценная наша баянистка. Ну что вы так уж... Так, мне кажется, мало женщин, которые держат в руках баян. Давайте споем. Баян я держу в руках почти больше 60 лет. И это все благодаря моей маме. Это мамочке моей большая благодарность. Поэтому, конечно же, споем. Поднимем людям настроение. Поднимем. Выйду на улицу, солнца нема. Парни молодые свели меня с ума. Выйду на улицу, гляну на село. Девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село. Девки гуляют, и мне весело. Матушка родная, дай воды холодной, сердце мое так кидает в жар. Раньше я гуляла по зеленом по саду, думала, на улицу век не пойду. А теперь под вечер пятки горят, ноженьки резвые пляску хотят. Девки голосистые звонко поют, а мне молодой они спать не дают. Девки голосистые звонко поют, а мне молодой они спать не дают. Матушка, слышишь, соловушка поет, а там под горою пляска идет. Выйду на улицу, к девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Выйду на улицу, солнца нема, парни молодые свели меня с ума. Выйду на улицу, гляну на село, вон девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, и мне весело. Давайте споем все вместе.
метельная ту стежку замела, по которой я с тобой, любимый, рядышком прошла. Я с тобой, любимый, рядышком прошла. Вспомни, милый, наши встречи и слова любви, что ты мне говорил. Почему ты те минуты, те часы свидания наши позабыл? Почему ты те минуты, те часы свиданий наших позабыл? Я страдала, ожидала, я ждала, ждала тебя, ждала в тоске. Только сёшка пропадала, след знакомый затерялся вдалеке. Белым снегом ночь метельная ту стежку замела, по которой я с тобой, любимый, рядышком прошла. Я с тобой, любимый, рядышком прошла. Ну вот, дорогие телезрители, мы вместе с вами и с нашей гостьей Галиной Михайловной Бариновой, замечательной народной исполнительницей песен, баянисткой, педагогом, исполнили наши практически уральскую песню. Да, наши народные, любимый Радыгин, Евгений Радыгин. Композитор. Да. К тому же еще вот я знаю, что в Екатеринбурге ему поставили памятник уральской рябинушки, песни поставили памятник. А я хочу вам пожелать, дорогие наши, пусть снегопадами вам сыплется счастье, пусть метелью вам радость кружит, пусть ураган уносит все несчастья, чтоб каждый день был праздником прожит. И для нас, и для вас, дорогая Галина Михайловна, пусть каждый день будет прожит праздником. Спасибо большое, спасибо всем, огромное спасибо, благодарность. И до свидания. До новой встречи у камина.